Каждый банк может рассчитывать на Национальный банк как кредитора последней инстанции. Но при этом я хочу четко подчеркнуть, и я знаю, что банкиры понятно это знают, но я хочу это еще раз подчеркнуть, что только платежеспособные банки, то есть те банки, которые имеют проблемы с ликвидностью, но имеют достаточный капитал или утвержденную программу докапитализации, а также имеют качественный залог, могут приходить в Нацбанк за финансированием. Это финансирование будет предоставлено, это финансирование будет сделано как стабилизационное, но при этом оно будет под жестким контролем Национального банка, с ведением кураторов и с огромным количеством ограничений. Поэтому, как кредитор последней инстанции, мы поддержим банк. Но банк четко должен понимать, при каких какие критериям он должен соответствовать. И прежде всего, это понятно, банк должен быть платежеспособным, и у него должны быть только проблемы с ликвидностью.